Доброе утро, я нахожусь в Тбилиси. И сегодня я встал пораньше, чтобы показать вам одну вещь. В Тбилиси, как и в Грузии в целом, очень много магазинчиков с вывеской Тоне. Сначала я думал, что это хлеб по-грузински, потому что именно хлеб там и продается. Но вскоре я узнал, что Тоне это такая печь, где выпекают традиционный грузинский хлеб, шоти. И сегодня я вам покажу, как это делается. За этим я отправился в ближайшую пекарню, в которой местные пекари Гела и Бека разрешили мне поснимать. Они мне поведали, что одна заготовка весит 550 грамм, за день они делают 15-20 закладок, примерно по 20 хлебов в каждой. В сумме получается 300-350. Пока пекари выполняют свою работу, я немного подостаю их своими вопросами. А вы только тут продаете или для магазинов каких-то тоже? Нет, нет, нет. Только, здесь. только здесь. А какой состав теста?

для того, чтобы она не раздулась. А бывает такое, что падает хлеб вниз? А, я а какая температура в середине примерно? 400. 400 градусов? А долго учились так, чтобы правильно его размещать? Я всю жизнь учусь. <laughs> всю жизнь. А долго работаете в этой сфере? Всю жизнь. Всю жизнь. И сколько по времени он там выпекается? Наверное, 10 минут. 10 минут. А только мужчины работают в этой сфере, да? Нет, женщины, но. начали работать волонтерам идти. А. Иатр, это винитиш წელიдер მანქანა თან Взял два хлебушка, пахнет очень вкусно. На вкус тоже очень вкусно, когда горячо очень.